Всем добрый день! Сегодня будем разбирать отопитель Mercedes GLK 2014 года, рестайлинг. Появился небольшой скрип на кончиках. Во-во-во. Было слышно. Как скрипят обычно несмазанные подшипники. Будем устранять скрип. Разберем отопитель, вытащим мотор, смажем подшипники, почистим все. Итак, для начала нам надо добраться до воздушного фильтра. Весь отопитель стоит там. Сейчас начнем разборку. Так, у нас здесь раз, два, три саморезика, звездочка. Берем мусор. Вот так, вот он что. У нас здесь крюк. Так, вытащили мы нашу пластмассу. Так, сняли мы пластмасску. Вот видим наш мотор, который будем снимать. Ну вот он, электродвигатель. Вытащили мы его с трудом. Сейчас покажу, в чем тут дело. Значит, снять его было достаточно проблематично, потому что снимал его первый раз, но на самом деле не все так страшно. Вот этот фиксатор мы должны отогнуть вверх в машине. Соответственно, когда стоит его вниз отгибаешь, поворачиваешь против часовой стрелки. Он немножко провернулся. И у нас вот эта часть его, которая там тоже стоит внутри, она упирается в корпус бардачка. Вот немножечко я ее даже отверткой ее даже покоцал, но ничего страшного. И она не дает. Ну, отогнул чуть-чуть отверточкой, легким таким усилием, и все, оно вышло, повернулось. Здесь крепление проводочка, там тоненький проводочек идет, его главное не оборвать, аккуратненько. Здесь у нас крепление еще одного проводочка. Здесь клемка такая, достаточно простая, прям отверточкой так чик, нажимаешь язычок, и она снимается. Ну и эта клемма, она вообще вытаскивается легко. Здесь вот внутренняя нажимка такая. Стоит нажать один раз,
и вытаскиваешь ее. Сейчас мы открутим вот эти два болтика, вытащим мотор из корпуса. Вот он, мотор такой. Он работает хорошо, но на кочечках небольших у него есть какое-то поскрипывание, поэтому мы его сейчас разберем и смажем подшипники. На корпусе есть вот такая вот заглушечка. Она держит провода, выходящие из мотора. Два провода. Ее снять снаружи достаточно... Ну, я не знаю, можно или нельзя. У нее вот изнутри два крепежа. Поэтому мы чуть подвытянули мотор. И эти два крепежа, сейчас покажу, они заходят вот раз. Поэтому, чтобы ее снять, их надо вот отсюда отогнуть и выдавить назад. Вот, вытащили мы мотор. Мотор, кстати, щеточный, коллекторный. Щетки я посмотрел, вроде еще целые, достаточно много. Вот так, немножко грязненький. Сейчас прольем ВДшечкой этот подшипник. Попадем вот в тот подшипник, который там стоит спереди. А потом смазочкой сюда маслицем промажем густым. И будем устанавливать все назад. Смазанный мотор будем устанавливать на место в обратном порядке. Стал намного лучше крутиться. Защелкнули. Все, мотор стоит на месте. Теперь подключаемся. Вот так вот ставится мотор. На самом деле не очень просто. Во многих машинах бывает и проще. Здесь лучше всего для удобства, наверное, все-таки вот этот вот бардачок его чуть-чуть отпустить и подать на себя, потому что места там очень мало и неудобно поставить в шлицы мотор, чтобы его правильно повернуть. Ну все, сейчас протягиваем остальные болтики. Вот здесь я один откручивал, ослаблял точнее. Потом ставим наш пластик, и все готово. Ну все установлено, все закреплено. Осталось часть полика назад вернуть. Не повредив кармашек. Все на месте. Давайте теперь проверим, как дует печка. Все работает. Ну и все, на этом наше видео заканчивается. Ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь на канал. Всем до свидания.